Было обнаружено, что водный экстракт кумина оказывает противокашлевое действие и оказывает релаксирующее действие на изолированную цепь трахеи морской свинки, благодаря его стимулирующему действию на бета-адренорецепторы или гистаминовые рецепторы. Эфирный экстракт кумина показал антиагрегационную активность и подавлял синтез эйкозаноидов. Он подавлял индуцированную арахидоновой кислотой агрегацию тромбоцитов, а также выработку тромбоксана В2 из экзогенной арахидоновой кислоты. Также наблюдалось одновременное увеличение образования продуктов производных липооксигеназы. Экстракт кумина также подавлял агрегацию тромбоцитов, вызванную коллагеном или адреналином. Острое и субхроническое введение масла кумина уменьшало количество лейкоцитов и повышало концентрацию гемоглобина, гематокрита и количество тромбоцитов. Соотношение липопротеидов низкой плотности по отношению к липопротеидам высокой плотности уменьшилось вдвое. Масло кумина было оценено на предмет его возможного гепатопротекторного действия. У мышей, получавших тетрахлорид углерода, который является гепатотоксином, тминное масло поддерживало активность ферментов детоксикации, таких как глутатион-эстрансфераза, глутатион-пероксидаза, а также уровни восстановленного глутатиона, тем самым предотвращая перекисное окисление липидов, которое является главным последствием действия этого гепатотоксина, а также других токсинов. Водный экстракт семян кумина показал защитное действие против гентамицин-индуцированной нефротоксичности. Он снижал вызванные гентамицином повышенные уровни мочевины, креатинина в сыворотке, а также перекисное окисление липидов.